Принесли на ремонт электровелосипед «Леопард». Перестал работать 1000-ваттный редукторный мотор. Снял колесо, осмотрел мотор. И выяснилось, что у него прокрутилась ось на вилке. То есть штатные дропауты не помогли удержать ось. Также потянула за собой она кабель. Тут есть небольшой разрыв изоляции, через который видно, что есть обрывы проводов. Буду разбирать мотор и устранять данную проблему.